Речка Кама с утра распрекрасны твои берега. Я потоки твои не забуду до смертного часа. Были травы и лес, и в муаре темнели стога. Ну а поле расставания, я б вас за привычку прощаться довелось постигать, эта Кама с утра не моя. Довелось ощутить, эта Кама с утра мне родима. И понять, наконец, квадратуре чужого жилья. Только Кама с утра и виднелась за клубами дыма. Речка Кама с утра беспокоит мои дневники. Много лет уже так не считаю знамением сроки. Лишь бы дули ветра и ворчали мои старики. Лишь бы Кама с утра не казалась бесцельным притоком.